В один жаркий день во Флориде Оливер Бейтс шел по тротуару своего района, не подозревая, что его жизнь вот-вот изменится навсегда. Солнце нещадно палило, асфальт раскалился до такой степени, что, казалось, можно было жарить яичницу. Внезапно он заметил крошечное существо, лежащее без движения под палящими лучами солнца. Оливер остановился, чтобы рассмотреть находку поближе. Его сердце учащенно забилось от волнения. Это было крохотное создание размером с его большой палец. Необычное животное выглядело едва живым. Его маленькое тельце почти незаметно вздымалось. Кожа существа была сухой и горячей на ощупь. Глаза закрыты. Оливер понял, что если он не вмешается, то животное погибнет в считанные минуты. Не раздумывая, мужчина осторожно поднял крошечное создание и укрыл его в тени своей ладони. Оливер почувствовал, как слабое сердцебиение отдаётся в его пальцах. Он не имел опыта обращения с дикими животными, но чувствовал, что должен что-то срочно предпринять. Мужчина поспешил домой, держа найденыша близко к груди, стараясь не споткнуться в спешке. Дома Оливер устроил малышу временное гнездо из мягкой ткани в небольшой коробке. Руки дрожали от волнения, когда он осторожно укладывал туда крошечное создание. Он не знал, чем кормить такое миниатюрное животное, поэтому обратился за помощью в интернет. Оливер разместил фотографии своей находки на Reddit, надеясь получить совет. Его пальцы быстро летали по клавиатуре, пока он описывал ситуацию. Реакция пользователей была неоднозначной. Многие были уверены, что животное не выживет, особенно в руках неопытного человека. Некоторые даже советовали Оливеру оставить его умирать, так как это естественный отбор. Эти слова больно ранили Оливера, но он решил не сдаваться. Он был абсолютно уверен, что судьба этого крошечного существа теперь в его руках. Игнорируя пессимистичные комментарии, Оливер начал кормить малыша из пипетки специальной смесью для новорожденных животных. Каждая капля, которую удавалось влить в крошечный ротик, казалась победой. Каждые 2 часа днем и ночью Оливер вставал, чтобы покормить своего подопечного. Недосып давал о себе знать, но Оливер упорно продолжал заботиться о малыше. Он назвал малыша Куки, потому что тот был такой же маленький и мягкий. Первые дни были самыми трудными. Куки был очень слаб, и Оливер боялся, что он может не пережить ночь. Каждое утро, просыпаясь, Оливер с замиранием сердца проверял, дышит ли его маленький подопечный. Но маленькое существо оказалось на удивление живучим. С каждым днем Куки становился все сильнее и активнее, и Оливер чувствовал, как растет его привязанность к этому крошечному созданию. Через неделю у Куки начала расти шерстка. Оливер был в восторге, наблюдая, как его питомец преображается. Теперь он мог разглядеть, что у Куки есть маленькие лапки и длинный хвост, но все еще не мог определить, кто это. Каждый новый волосок на теле Куки казался Оливеру маленьким чудом. Прошел месяц, и Куки превратился в энергичного зверька. Он начал исследовать дом Оливера, забираясь на все, что попадалось ему на пути. Оливер обнаружил, что Куки особенно любит прыгать и карабкаться. Однажды Оливер чуть не получил сердечный приступ, когда не смог найти Куки, а потом обнаружил его мирно спящим в кармане старой куртки. К этому времени Оливер уже полностью привязался к своему необычному питомцу. Он создал для Куки специальный уголок в своем доме с лестницами и платформами для лазания. Оливер провел несколько бессонных ночей, конструируя этот комплекс, но результат стоил усилий. Куки обожал свой новый игровой комплекс, проводя часы, прыгая и кувыркаясь на нем.
Однажды Оливер заметил, что Куки пытается планировать, прыгая с высоких предметов и расправляя кожные складки между передними и задними лапами. Это открытие заставило мужчину задуматься о том, кем же на самом деле является его питомец. Оливер провел целую ночь, изучая различные виды летающих млекопитающих и пытаясь разгадать загадку Куки. После 2 месяцев совместной жизни Оливер наконец-то получил ответ на свой вопрос. Один из пользователей Reddit, увидев новые фотографии подросшего Куки, определил, что это белка-летяга, редкий вид, обитающий в южных штатах США. Оливер почувствовал, как по его телу пробежала дрожь возбуждения от этого открытия. Оливер был поражен. Он начал изучать все, что мог найти о белках-летягах. Оказалось, что эти животные ведут ночной образ жизни и редко контактируют с людьми. Но Куки, выращенный человеком с самого рождения, вел себя совсем не как дикое животное. Он любил сидеть на плече Оливера, наблюдая за миром вокруг своими большими глазами. Теперь, когда Оливер знал, кто такой Куки, он мог лучше позаботиться о его потребностях. Он изменил рацион питомца, добавив в него орехи, семена и фрукты. Куки особенно полюбил пеканы, и Оливер часто смеялся, наблюдая, как его маленький друг пытается унести орех, который был почти с него размером. Оливер задумался о том, можно ли вернуть Куки в дикую природу. Эта мысль вызвала у него смешанные чувства. С одной стороны, он хотел дать Куки шанс на естественную жизнь, с другой боялся потерять своего маленького друга. Но специалисты сказали ему, что животное, выращенное человеком, вряд ли сможет выжить самостоятельно. К тому же Куки уже слишком привязался к Оливеру, следуя за ним по пятам, куда бы тот ни пошел. Решение оставить Куки у себя не было легким, но Оливер понимал, что это лучший вариант для них обоих. Он обустроил для питомца просторную клетку, где Куки мог бы безопасно летать и прыгать. Оливер потратил все свои сбережения на эту клетку, но, видя, как счастлив в ней Куки, он ни о чем не жалел. Жизнь Оливера полностью изменилась с появлением Куки. Необычный питомец стал местной знаменитостью, люди приходили посмотреть на удивительного зверька. Оливер даже создал для Куки страничку в социальных сетях, где делился их повседневной жизнью. Количество подписчиков росло с каждым днем, и вскоре Куки стал настоящей интернет-сенсацией. Куки рос и становился все более активным. Он любил сидеть в кармане рубашки Оливера, выглядывая оттуда своими любопытными глазками. Оливер часто брал его с собой на работу, где Куки развлекал коллег своими акробатическими трюками. Однажды Куки устроил настоящий переполох в офисе, когда решил полетать между столами, вызвав и восторг, и панику среди сотрудников. Несмотря на то, что Куки был ночным животным, он приспособился к дневному образу жизни Оливера. По вечерам они вместе смотрели телевизор. Куки уютно устраивался на плече своего хозяина. Иногда Оливер замечал, как Куки с интересом следит за происходящим на экране. Особенно его привлекали природные документальные фильмы. Собаки Оливера тоже приняли необычного члена семьи. Поначалу Оливер опасался, что они могут навредить маленькому Куки, но вскоре стало ясно, что бояться нечего. Куки любил дразнить собак, прыгая им на спины и быстро убегая. Собаки, в свою очередь, относились к Куки с добротой и снисхождением, словно к непоседливому младшему брату. Время шло, и Оливер понял, что не может представить свою жизнь без Куки. Маленькое существо, которое он нашел полумертвым на тротуаре, стало его лучшим другом и постоянным источником радости и удивления. Каждый день приносил что-то новое. То Куки
научился открывать дверцу своей клетки, то вдруг обнаружил страсть к поеданию попкорна во время киновечеров. История Оливера и Куки распространилась по интернету, вдохновляя людей по всему миру. Многие восхищались преданностью Оливера и его готовностью заботиться о таком необычном питомце. Некоторые даже заявляли, что хотят завести собственную карманную белку-летягу. Оливер получал сотни сообщений от людей, которые говорили, что его история изменила их взгляд на отношения между человеком и животными. Оливер часто задумывался о том дне, когда нашел Куки. Он был благодарен судьбе за то, что оказался в нужном месте в нужное время. Благодаря своему решению спасти крошечное существо, он обрел удивительного друга и совершенно новый взгляд на жизнь. Каждый раз, когда Куки засыпал у него на груди, Оливер чувствовал, как его сердце переполняется любовью и благодарностью. Сегодня Куки живет счастливой жизнью со своим человеческим папой. У него есть все, что нужно белке-летяге. Просторная клетка для полетов, разнообразные игрушки и, самое главное, любовь и забота Оливера. Мужчина даже начал изучать ветеринарию, чтобы лучше заботиться о своем необычном питомце. Он не устает удивляться тому, как маленькое существо может принести столько счастья в жизнь человека. Каждое утро, просыпаясь и видя Куки, мирно спящего в своем гнездышке, Оливер улыбается, понимая, что его жизнь стала намного богаче благодаря этому маленькому чуду. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.